Возможно, кто-то сталкивался с такой проблемой. Subaru Forester SF5 скрипит багажник. Разобрал все, что можно вообще в целом. Это я уже собрал все. Разобрал, смазал везде, проклеил. Бессмысленно оказалась причина вот в этих вот штучках. Их нужно просто смазать герметиком. Вот эту штучку и вот эту силиконовой смазкой, точнее, не герметиком, извиняюсь. Вот эти вот штучки. Из-за того, что у багажника имеется люфт, он ходит в разные стороны. Сейчас я подтянулся, все хорошо. Она очень сильно скрипит и действует на нервы. Поэтому имейте в виду, вот эти вот крепления нужно смазать силиконовой смазкой.